Поливининская область. Дороги тут получше, чем в Хмельництве. Это, это радует. В большинстве случаев идет два ряда. Или хотя бы два... дорога была... В принципе, дорога хорошая. В разы лучше, чем в Хмельницкой. Хотя и не везде, но все-таки в большинстве он лучше. И пошире ему есть где обогнать. Слева на черниских номерах поворачивает, к сожалению, но она гнала перед нами страшно, 140-160 постоянно. Ну, мы сейчас за этой Маздой плоско зачтапимся впереди и будем за ней держаться, он тоже хорошо едет. Мы уже едем с ним от Терно, так что можно... за ним можно ехать нормально, если успеем, Мы стоим в Литоне, вот зеленый свет включился едем налево на Винницу. Он справа знак есть Винница и Еще шаг ну, Вот так у нас ездят, нормально он все вклинился. Кстати, дорога, дорога в очень неплохая пока ой, я нарядка но как, -как для такого города что, дорога хорошая а может с него и выехали нам ну, до Винницы остается где-то километров 30, да мы там на объездной вернем вот, в село селище мы заезжаем Нормально. Ну, правильно, это по-украински село большое или большое?

нужно ехать направо через 6,5 километров. Сейчас посмотрим, насколько он прав. сильного города справа от автовокзал один из сооружения тоже Электричка. и трамвай пока едем чем наконец-то мы выбрались из Винницы, хотя в принципе особо проблем не было, просто мы раз... GPS нас не туда пустил, но спросили у добрых людей, они подсказали. Я бы не сказал, что мы тут особо потеряли время, может даже и быстрее поехали, чем по бизнесу, потому что выходной день машин мало. В принципе, дорога хорошая по центру. Не знаю, как насчет других дорог Вінниці, но центральная дорога, по которой я ехал, довольно в хорошем состояние. На удивление, приятный сюрприз, скажем так. Вот уже выезд из города, в принципе, справа вот частный сектор идет. Дальше мы едем на Умань. И уже в Умане будем сворачивать на автобан в киев одесса вот такая у нас ситуация приблизительно. Вот с, с, справа Mitsubishi Motors, кому интересно. Любителям Mitsubishi, И не только японских автомобилей. знак сейчас будет. Прямо. Можно будет убедиться, что к чему. Умань Кировоград прямо уже помер его по кольцу назад. Ну, бы не знаю, о чем это. На Кировоград мы не поедем. Мы, как я уже говорил, на два и и сразу на детскую трассу выезжаем. пока все Сейчас, пока. еще да. И мы въехали в одну из Дост -дост достопримечательностей достопримечательностей колыбелей украинского алкогольного промысла город немерив он же не мира как кому легче. Yeah. E -e -e. Сейчас много больше будет завод. В принципе, этот город только этим и славится. большинство людей работают на заводе Немиров. А за Немиров во всем мире. Даже на драйв-туру. Мировский спиртовой завод. Он же не Миров. В пустом мире. Вот здесь достопримечательство э -э -э, мы видели справа вот пруд. Ну и дальше по ходу это уже мы выезжаем. Левее, левее, да. 70. Будем движаться левее через а этот... знак Смотрим сейчас, что на знаке. О, маленький манкеру... прямо? прям. Ну, да. Даже два знака подряд ничего себе. Вот при такой столь Два знака подряд. Сейчас увидишь 100-200 километров и ничего нет. Ни одного знака. И, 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 и GPS не меньше. Конец тебе, дружище. Вот с левой стороны сам завод, который мы недавно только что проезжали по городу и увидели именно сбоку. Вот здесь завод. Красота! Ну, вот деньги и водятся.